Здравствуйте. Стихотворение без названия. Так отлетают темные души. Я буду бредить, а ты не слушай. Зашел ты нечаянно, ненароком. Ты никаким ведь не связан сроком. Побудь же со мной теперь подольше. Помнишь, мы были с тобой в Польше? Первое утро в Варшаве. Кто ты? Ты уж другой? Или третий? Сотый. А голос совсем такой, как прежде. Знаешь, я годы жила в надежде, что ты вернешься. И вот, не рада. Мне ничего на земле не надо. Ни громов Гомера, ни Дантова Дива. Скоро я выйду на берег счастливый. И Троя не пала, и жив Эобани. И все потонуло в душистом тумане. Я б задремала под ивой зеленой. Да нет мне покоя от этого звона. Что он? То с гор возвращается стадо, только в лицо не дохнула прохлада. Или идет священник с дарами, а звезды на небе и ночь над горами. Или сзывают народ навечи. Нет, это твой последний вечер. Спасибо.